Всем привет! С вами снова канал Новоторжский поисковик. Выехали на природу. О, Санька там у нас это я здесь просто Наташа, антенну. привет. Какая Наташа? Моя. Антенну устанавливал и прожектор, чтобы у нас здесь свет был. Костерок горит. Вот тут тот фундамент, который мы будем продолжать шурфить. Вот. А я здесь по крыше это. Лазию, да, Карлсон, который живет на крыше. Вот такая деревенька, уже, конечно, заросла уже травой, да видать еще. Вон там вдалеке речка у нас. Даже две речки, одна маленькая, другая большая. Да я уже показал фундамент. Вот у нас столик, там сейчас шашлычок будем готовить, как обычно. В общем, будем совмещать приятное с полезным.